Я буду говорить по-русски, но вот я совсем не умею, я говорить, что я буду говорить с этой аудиторией по-русски. И я надеюсь, что все все. Меня зовут Михаил Шатановский, я работаю в компании Gigi. мы из Телегрима. Я директор по деловому развитию компании GG. Я сегодня пришел поговорить с вами о разработке кросс-платформ, и о разных решениях, и о нашем решении, которое пришло Но Бог упал по разным причинам. Представьте себе, что вы хотите разработать игру, что вы умеете очень хорошо программировать, у вас есть прекрасный дизайн, и что у вас есть прекрасная идея для игры, и вам нужно начать ее делать. Вам приходится выбирать свой маркет, свой рынок для игры. Почему? Потому что вы пишете native. Native, вам нужен перформанс, вам нужно, чтобы игра гладко бежала на устройстве, вам нужно, чтобы все бегало, вам нужно, чтобы вся анимация была гладкой, вам нужно все это. Поэтому вы берете native. И тут вам надо выбрать платформу, на которую вы хотите запустить или вы хотите сделать паблишинг и вы таким образом рискуете. Кто знает, как она пойдет на эту платформу, чтобы поднять, например, аппликацию в App Store, какой будет engagement, как люди будут на нее реагировать, как, как люди будут в нее играть. И вы тогда рискуете, в общем-то, всеми всем, всем теми средствами, которые вы вложили в свою игру, и тогда для того, чтобы больше людей играли в вашу игру, вам нужно поднять ее на, на максимальное количество платформ. Сейчас же люди играют как? Человек пришел на работу, включил свой десктоп или Mac, начинает играть, потом сел в поезд, едет домой, вытащил из кармана телефон, продолжает играть. Пришел домой, поужинал, с женой перед телевизором, взял таблет, продолжает играть. Таким образом, вам нужно поднять огромное количество платформ, да как, как, можно большое количество устройств. И есть в таком случае кейс стали. Самый лучший кейс стали пример такого успеха, игра, которая называется Candy Crush все знают, да? А, что сделал King Kong? Создатели этой игры, они специально ждали всех версий для всех платформ, для Mac, для Facebook, для iOS в разных, в разных iSHD, андроид Android, BlackBerry и подняли одновременно везде успех. Вы знаете, компания, которая оценивалась до каких Crush в 50 миллионов долларов, сейчас оценивается, грубо говоря, от 3,5 миллиардов до 4. про да? Смотрите на этот график. И сейчас я буду о нем говорить. И все время держите голове, 11 месяца. Представляете, у вас есть хорошая идея, хорошие программисты, хорошие дизайнеры, и вы хотите выпустить хорошую игру. Вы выбрали одно устройство, вы пишете Nate, да? Вы выбрали одно устройство, предположим, это iPhone. Предположим, это iPhone 5. Я уже говорю, так сказать, для частоты картины, потому что есть iPhone 4, и другая резониция, другая, друг, другая речь, все другое. Ну, не важно, допустим, iPhone. Вы написали красивую игру, через три месяца вот здесь у вас есть хороший продукт, вы его выпустили, продукт успешный, есть engagement, есть монетизация, все хорошо, продукт хороший. Вы решили, окей, хорошо продукт, давайте выпустим его на iPad. Поскольку это Xcode, поработали еще полтора-два месяца, вышел iPad. Теперь в следующий раз вам уже нужно делать дополнение к игре, новые апдейты, для того, чтобы удержать engagement, для того, чтобы удержать свою публику, вам нужно уже одновременно делать на две платформы. Хорошо, хорошо, игра пошла хорошо на iPad, решили выпустить Android. Поскольку у вас вы пишете для iOS, вам нужны программисты для Android, вы нанимаете э, команду программистов на Android, они вам начинают писать игру на Android, через три месяца выпускается игра. Тут у вас уже есть три пайплайна, вот. И уже одновременно вам надо выпускать э, для трех версий игры. Вот. И тут к 11 месяцу происходит проблема у многих студий, потому что у них настолько много всяких мобильных пайплайнов и, и оптимизаций для разных устройств, для разных вещей и так далее, что к 11 месяцу, даже если продукт успешен и зарабатывает много, у компании превращается в кризис, потому что продукт не перестает покупать сам себя. И тогда компания начинает искать решения э, решение для своей для этой проблемы и искать ищи, решение в кросс-платформе разработки. Итак, из чего они что они ищут? Что, что они, какие проблемы они хотели бы убить? Первая проблема, она первая и самая главная, это time to market. Время до, того, время до продукта, когда он приходит на рынок. Какие проблемы? Значит, они хотят прибить multiple pipelines. То есть они хотят прибить как можно больше рабочих линий, чтобы все было в одним кодом. Прибить multiple UIs. Есть разные экраны, разные разрешения, разные соотношения с тобой экрана. Это тоже большая проблема, и эту проблему тоже надо прибивать. И опять надо делать еще и еще оптимизации под разные устройства. У нас как? У нас на iOS есть сколько? База основных устройств, которые, так сказать, очень распространены у публики, у Android это 40, как минимум. Это десятки. Вот. Тут уже, значит, поскольку все эти проблемы собираются вместе, тут уже можно, наверное, сойти с ума. И тогда возникает вопрос, чего же мы хотим? Чего же мы хотим? Мы хотим настоящее решение кросс-платформы. Один код, чтобы бежал везде, как то кольцо из «Властелина колец». Помните кольцо? One ring to rule the world. One code to rule the world. Вам, так, вам нужна такое такая работа с UI, чтобы интерфейс был как PDF. PDF-файл, который одинаково выглядит везде. Поднимаете вы его на таком телефоне, на таком планшете, на таком десктопе, на чем угодно, он выглядит одинаково. Вам нужно, чтобы ваш продукт одинаково, одинаково чувствовался и бежал везде, на всех устройствах, на всех платформах, чтобы одинаково чувствовал себя и на Android, и на iOS, и на старом Android, и на старых iPhone, и на старых планшетах. Для этого вам нужно, чтобы ваш продукт работал напрямую с операционной напрямую с чтобы не было middleware, middle level software. Все это приведет к вас все вот эти решения, если у вас будет все в одном, то до выхода продукта на рынок вы сэкономите кучу времени, соответственно, кучу денег. Я yes, <laughs> Мы сделали это. Мы создали такой продукт, наш SDK, дает вам возможность одним кодом покрыть все платформы. когда вы пишете игру для, на нашем, используя наш SDK, то ваша игра не требует оптимизации для разных платформ и разных устройств. После этого вы можете скомпилировать ваш код и отправить вашу игру на ту платформу, которую вы выберете. Куда угодно. Как мы это сделали? Это мы придумали математическое решение, Алгорит, грубо говоря, это группа алгоритмов, которая берет базовый UI, который вы строите на первой конве. Допустим, вы строите под какое-то определенное устройство, какое-то определенное разрешение. Берете базовый Android 16 на 9 и строите на нем свою игру. Кому вы берете? Что делает Likid Он вычисляет соотношение между объектами на сцене и когда игра загружается на другое устройство, на любое устройство, в соответствии с параметрами устройства, Liquid UI расставляет объекты в соответствии с теми соотношениями, которые он знает. Поэтому вам не нужно сжимать, вам не нужно растягивать, вам не нужно обрезать. Более того, Liquid UI настолько умен, что он знает, какие объекты на сцене более важны, какие менее важны. Поэтому scale, crop и оптимизация для разных устройств с разными разрешениями, с разными ratios. Это все уже история. другая, другая проблема – это так, это то, как ваша игра бежит на разных устройствах. Same field чтобы она одинаково бежала на всех устройствах, на более старых, на более новых, на разных версиях Android, на разных версиях iOS, кстати. Когда возникает такой вопрос, что вдруг на одном устройстве она бежит гладко, а на другом подняли на другое устройство, начинает тормозить, мы решили эту проблему. Мы, мы решили ее так. Мы создали систему, которая просто правильно работает с ресурсами устройства. Она правильно работает с памятью, она правильно работает с графическим процессором она правильно работает с CPU, и поэтому любая анимация, любое количество анимаций, любое количество анимированных объектов и просто объектов, можете поднимать сотни объектов на, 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 на канву, все будет бежать гладко, причем бежать гладко на старых устройствах тоже. И это не зависит от версии платформы, на которой бежать. Это может бежать под Android 3, под Android 4.4. Совершенно не важно. И тогда мы получаем Near Native, близко к, а, близко к нативному исполнению продукта Near Native Performance. Мы делали разные прикидки и получается буквально порядка 3-4% падения перформанса по сравнению с Native. И то это только при первом бере продукта. То есть вы первый раз запускаете его на устройство, он учит устройство, изучает устройство. После того, как он бейт, после того, как он встал на это устройство, это native performance. Это то, что я хотел сказать про наши языки. Для того, чтобы создавать продукт, создавать игру, студия должна иметь графический редактор тоже, чтобы графики, чтобы дизайнеры строили экраны, чтобы они правильно расставляли графику, ставили объекты. Для этого мы сделали uh, наш ID, нашу uh, девелоперскую среду, которая называется тоже GP. В ней вы, грубо говоря, можете строить свои игры, строить свои люди, делать, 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 работу, делать работу дизайнеров, как Photoshop рекламный рот. То есть буквально расставлять объекты, делать XKLY, делать кроп, делать все что угодно. И этот редактор в конце концов генерирует высокого качества код, который потом отдается программистам, и те уже прикручивают его логике и так далее. Вот. Если есть, например, у вас есть наработанная логика игры, то этот продукт он идеален для того, чтобы делать скин. То есть у вас, допустим, есть логика слот машин. У нас в Израиле все очень любят делать слоты. Я знаю. Я вот. И, допустим, у вас есть логика слота, и вместо того, чтобы каждый раз перерисовывать этот слой, мы редактору логику, он ее прикручивает к редактору, э, и дизайнер сидит, и ставит графику, и компилирует и буквально уже готовые машины. Э, это не просто фотошоп, в котором можно делать drag-and-drop, crop и scale. У нас есть уже наработанные виджеты, которые мы сделали для нашего редактора, Куча разных мечт, которые используются в игре, с полным, с полным набором акций. Есть кнопки, скроллы, активные тексты, чего только нет, на самом деле. Я не, я не программист, я не дизайнер, и мне очень сложно говорить о технических вещах. И я стараюсь как можно больше вам сказать. Кроме того, наши объекты, наши насыпи, которые вы ставите на сцену, на сцену вы ставите в игру, их конфигурация, это фактически простой XML, не надо конфигурировать их кодеми. Сейчас, есть вещи, которые необходимы для того, чтобы ваша игра была успешной. Допустим, вы делаете мобильную игру, и вам необходимо, э, необходимо присоединить ее к социальной сети, для того, чтобы был больше людей, для того, чтобы virality была хорошая, все вот эти вещи. Мы сделали, э, понятное дело, что можно съесть выучить API, покодировать, поработать, кучу времени. И после этого, разумеется, вы все это получите. То есть вы сможете сделать в своей игре и полный Facebook Connect, и полный ВКонтакте, например, Connect, полный контент для или для Twitter. То есть, чтобы игрок мог сделать, допустим, sharing, у него есть какие-то вещи в игре, или пригласить друзей, и всякие вещи. Мы сделали это для вас. У нас есть полный one-click social connect. Вы можете буквально одним кликом добавить в игру полный... добавить в игру фотографию юзера, чтобы он пользовался. Единственное, что, что ответ, он должен получить, это ID, social ID клиента. Вот буквально, я хочу показать, буквально берете отсюда дроп, делаете дроп, делаете эти кнопки, тот, тот вид, который считается красивым, и все, и все. вы можете и полностью умрел. Следующая вещь, которую мы сделали, над которой мы очень долго работали и которую мы считаем необходимой для разработки, это редактор физики. Для того, чтобы делать успешные игры, есть очень много успешных э, игр, в которых используется физика так или иначе, мы сделали это, понятное дело, что можно прикрутить физический мотор. Мало того, что мы прикрутили физический мотор нейтру прикрутили его к SDK, мы сделали полную интеграцию нейтру на в наш редактор. Поэтому вы можете буквально взять любой объект на вашей сцене и одним кликом наделить его физическими свойствами. То есть я вам сейчас покажу как это выглядит на экране в редакторе. С одним кликом все эти полигоны красивые, вся, вся эта полигональная логика, она вся полностью укладывается в продукт, наделяется техническими свойствами, он может быть активным, пассивным, как, как, как угодно, он прекрасно, прекрасно работает, мы полностью вставили на это наш редактор. И с этими решениями, в принципе, уже можно строить любую игру, если вы умеете хорошо программировать на экшн-скрипте. Все говорят, флеш умер. Все говорят, флеш умер. Уже пять лет говорят, флеш умер, а он все еще не умер. Он живуч. И мы сделали решение, которое для флеш программиста будет быть идеальным. Не только для флеш программиста достаточно легко будет, до, как достаточно легко выучить тем, кто работает на Java, кто работает на C. Поэтому, после того, как вы создали этот продукт, вы можете его скомпилировать и издать где угодно. То есть продукт буквально компилируется под любую платформу. Вы хотите APK для Android, кликните «Скомпилировать в APK». Вы хотите скомпилировать для iOS, кликните «Скомпилировать для чего угодно. Да. Мы не любые вещи для iOS. Любые, любые, любые десктоп-версии под флеш, под флеш что угодно. Кроме того, поддерживаются Smart TV, Samsung, LG на данный момент и Xbox. Ну и последнее, что я вам хотел сказать. Мы даем вам инструментарий. Ginger это всего лишь набор инструментов. Это хороший набор инструментов, которые мы хотим вам дать. Которые мы собираемся вам дать. Мы долго работали над ним. Компания работала три года над этим продуктом. Вот. И мы хотим дать вам инструменты для того, чтобы вы работали с ними, поскольку вы очень экономите время разработки с нами, вы можете творить сколько вам угодно, придумывать сколько вам угодно, делать дизайн сколько вам угодно времени и да, делать хорошие игры и публиковать их везде. И сейчас, поскольку мы новый продукт на рынке, мы раздаем этот продукт на данный момент для индивидуальных разработчиков, мы раздаем его бесплатно. Вы можете взять наш SDK, вы можете взять наш IDE, и вы можете попробовать его и попробовать с ним поработать. Единственное, вы, если вас, вам интересны примеры, как это работает, гладкость исполнения, гладкость перформанса, разные UI, вам интересно взять из Никит, поговорить со мной после лекции. Спасибо вам большое. Я так понимаю, я сначала у вас вначале лекция, потому что это инструмент для бизнес-приложений, но потом поговорили о проекте. когда вы говорите, что рекод максимально оптимизирует от разные платформы эту игру? Как вы обеспечиваете сжатие с текстуры, которые не просто оформлены и никогда их не будут. Это ПВПЦ, ГТЦ. Знаете, я... а этого игра не спикит. График, как правило, много в и у вас на одном устройстве не хватит ресурсов в видеопамяти и оперативки для работе? Ну, на самом деле, я же сказал, что у нас перформанс мы настолько правильно и мудро умеем использовать ресурсы любой игры, что любое количество, что очень большое количество анимированных, анимированные, анимированные графики, графики, тяжелые графики, вы можете поднять на стол, все будет бежать. Окей. Okay. Uh, я понимаю, yeah. вы, мне, слово, я, мне достаточно, я вам скажу такую вещь. Я не, я не разработчик. Я не разработчик. Я не разработчик. Я занимаюсь э, продажей. Хорошо. Хорошо. Вот. Я могу, я, могу сказать, что мы, мы, гарантируем высокое качество перформанса на любом количестве графиков, на любом количестве анимации. А, окей. А, следующий вопрос. Пожалуйста. А, если мы говорим про, в общем на каком языке пишется? Вы сказали action speak? Да. То есть, Процесс выглядит следующим образом. Есть человек, который в визуальном редакторе набросал что-то. Да. А, в другом редакторе, который позволяет набросать какой-то с помощью физического пешка какие-то... Это тот редактор, это просто другой тип. А, мы передаем а, XML-файл а, с описанием параметров программисту. И сгенерированный да. код дальше. ActionScript скрипт потом а, оборачиваете какую-то что-то, которое выполняется везде на других платформах. Я так понимаю? Да. А, так. Хорошо. А, тогда такой вопрос все-таки был, был, был про Windows Mobile, а уточню вот Windows Phone 8. Как там с ну, обстоятельства? Windows Mobile это, ну, — это чуть-чуть. Ну, то есть, хорошо, а когда вы машина, вы запускаете, то, когда вы говорите 4% падения перформанса, ну, ну, это, это так, заверение такое офигенное, очень классное. Мы, мы просто ее так скомкали, что, что ее по почти... четыре. Это правда. Мы ее мы просто, просто, мы просто, мы на самом деле, мы просто правильно работаем со спрэтчингом и правильно регулируем ресурсы. А ну, на самом деле, все это, на есть там -то это правда. Если, кстати, на самом деле, я еще раз говорю, я не технарь, я не разработчик, я не дизайнер. Я всего лишь продажа. Но если у вас возникают технические вопросы, то наш, наш главный разработчик, ваша мама, он будет рад ответить на любые ваши вопросы в техническом смысле. Это человек, который придумал эту систему, это человек, который создал все эти алгоритмы, это человек, который заставил все это прижать. Вот. И мы будем рады каждому человеку, который придет к ко нам и задаст свои вопросы. А зачем задавать вопросы, если, можно быть, здесь где-то читать, да? Разумеется. и понятное дело, что у нас, могут... на самом деле, мы на нашем сайте, на данный момент на нашем сайте, у нас есть полный мастер, у нас есть, есть Викторио, у нас есть Вики, и мы сейчас очень сильно развиваем наш веб-сайт, и все будет куда красивее и лучше выглядеть для вас. Адрес. Адрес? Да, да, Ха. Пожалуйста. И если у вас есть еще вопросы после лекции, подойдите ко мне, задавайте, я буду стараться. Я еще раз говорю, есть вопросы, на которые я ответить не смогу. А есть вопрос простой? Пожалуйста. Вы три года разрабатываете свой проект. А есть какая-то игра на игры. — Пример <rue> игры. <sponge pals> <laughs> <Ooh>. <ILENC Lustri> Это вопрос, это достаточно сложный вопрос. Пример игры, его лучше просто да, это сложный вопрос. Поскольку, поскольку не на самом деле вопрос, вопрос интересный. Мы разрабатываем технологию и на данный момент у нас есть демо для нас. Это демо, которое мы разрабатываем. И мы сидим сейчас и вместе еще строим игру, которая будет бежать одновременно на всех платформах, пишем ее под, под, под нашу платформу Ходжинжи. Будет. Но по большому счету на данный момент вот, серьезных больших игровых проектов э, на, на, данный момент вот этот вопрос, который мы задали, вот, вопрос. А не серьезный проект? есть? Ну, и, и, демо, пожалуйста, можно посмотреть, там есть анимация, есть вот эти вещи. Можно, пожалуйста, подойдите ко мне, покажу на разных устройствах, которые здесь меня с собой. Конечно. Просто ну, демо а, и игра, наверное, совсем разные вещи. Но сужение игры в как раз в что-нибудь еще еще вопрос пожалуйста если есть кто-то еще у кого-то дальше появится можно... да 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 пожалуйста подходите ко мне и разговаривайте со мной после этой лекции я буду очень рад ответить на ваши вопросы договориться показать вам спасибо